вернешься, я знаю, не скоро, быть может, ты войдешь, бородатый, сутулый, иной. Твои добрые губы станут суше и строже, опаленные временем и войной. Но улыбка останется так или иначе, я пойму, это ты, не в стихах, не во сне я рванусь. Ты, наверное, заплачешь, как когда-то, уткнувшись в сырую шинель. Ты поднимешь мне голову, скажешь страстно, непривычной рукой по щеке приведешь. Я ослепну от слез, от ресниц и от счастья. Это будет не скоро, но ты придешь. Писать или что-то?